Мы же тему с вами заявили, как детский журнал для нечитающих детей. И давайте посмотрим на детскую прессу или прессу для детей. Вот тут, кстати, тоже надо определиться со стороны ее читателя. Да? И вот каким же все-таки должен быть сегодня журнал, чтобы ребенок оторвался от телефончика, от гаджета, от компьютера, а взял в руки любой из этих прекрасных изданий и захотел его читать. Что там должно быть обязательно? Знаете, журнал, Маршак говорил о том, что нам необходимо воспитывать талантливого читателя. И вот сегодня ситуация такая, что хороших книг, интересных произведений, очень полезных, важных, интересных и нужных журналов, это не потому, что это наши журналы, это мнение экспертного сообщества библиотекарей, детских психологов, социальных работников, мам, бабушек, родителей. Вот. На мой взгляд, хороших периодических изданий в нашем городе, во всяком случае для детей, больше, чем хороших, талантливых читателей. Поэтому... Подождите, вы сказали, каждый журнал это примерно, ну давайте будем так очень условно, 5000. Да, 5000 плюс 10 читателей журнал в библиотеке. Пусть даже, да. Ну хорошо, пусть будет там, на один журнал 50 тысяч. Нормально так? Прекрасно, да. Вот их лежит здесь 4 журнала. Вы что, хотите сказать, что в Санкт-Петербурге нет такого количества детей, желающих читать эти журналы? Нет, нет, конечно. То название, которое мы придумали, оно, конечно, ориентировано в том числе и на то, чтобы привлечь как-то внимание к нашей встрече на фоне бурных событий и такого напряженного информационного поля. Конечно, дети читают, дети читающие. Может быть, не так, как 30 лет назад, но мы это хорошо знаем, и очень многое делается для того, чтобы они читали. Значит, смотрите, у меня вопрос был, что должно быть в журнале, чтобы ребенок захотел его читать? Но я сейчас хочу услышать экспертное мнение. У нас вот в зале есть Валентина Ситникова, которая является заведующей детской библиотеки. Какой библиотекой? Библиотечной системы имени Лермонтова. Скажите, пожалуйста, во-первых, какие детские журналы вы выписываете? Мы выписываем все названные практически журналы и много-много других. И насколько они востребованы вашими читателями? По-разному. Расскажите, от чего зависит? Мы же сейчас получаем библиотеку детей, которые родились в 90-е годы. Это сложные годы, когда дети сами недополучали журналов. Вспомните, да, подписка была тоже для семьи бременем каким-то. Не было возможности просто. Да, и вот сейчас как раз мы получаем детей, которые рождены от мам и пап, родившихся в те суровые 90-е годы. И, конечно, это разительно отличается от Вы хотите сказать, что у этих поколения, родителей... которые журналы, можно сказать, не получало. И для того, чтобы детям сейчас читать журналы, они должны от своих мам, в первую очередь, такое, знаете, желание получить или навык читать журналы, или же в школах, или в библиотеках. Мы выписываем в пределах 100 наименований разных журналов. Очень много. И если сказать, что мы какие-то журналы храним всего год, какие-то 2, какие-то 3, какие-то 5, здесь можно сделать вывод. Те журналы, которые год храним, значит, они менее качественные. Они для того, чтобы какой-то временный, короткий период времени занять ребенку, например, тот же журнал «Принцесса», там «Скуби-Ду». А более серьезные журналы, как исторический журнал «Автобус», например, конечно, он будет храниться до 5 лет. Такой журнал, как «Костер», он тоже будет храниться долго. То есть даже от того, насколько мы будем хранить у себя в библиотеке эти журналы, уже можно говорить о том, какого качества этот журнал, какого наполнения, содержания.